Доброго всем дня! Хочу вам рассказать свой случай. У меня автомобиль ВАЗ-2110. Осенью прошлого года, начитавшись в интернете, я приобрел опоры и стойки Асоми. Но уже через месяц у меня появился стук. Поначалу я списал это на холода, так как говорят, что в холодное время года стойки стучат даже на иномарках. Но на носу уже апрель месяц, и стук стал еще сильнее. Сейчас я вам это покажу. Начинаем раскачивать автомобиль. Как вы слышите, стук доносится со стоек. А при езде данный стук значительно сильнее. Как вы видите, 15 тысяч рублей выброшено на ветер, а покупать или нет стойки Асоми, выбор за вами.